Всем привет, дорогие мои друзья! Погода отличная, температура, как всегда, жаркая. Стрижется трава, травушка-муравушка. Работает бедняжечка. Чао! Чао! Всем привет! Меня зовут Жанна, я всех рада приветствовать на своем канале. Массимо, салют a tutti! Buonasera a tutti! Мы едем немножко погулять. Andiamo a fare una passeggiata, giusto? Sì. Едем немножко погулять, но пока мы едем, я хочу вам что-то рассказать. Меня спрашивали на тему, как же меня приняла моя итальянская свекровь. Ой, сразу ли она меня приняла? И как все это прошло? Ну, что я могу сказать? Моя свекровь очень хорошая женщина. Она, ей сейчас 72 года. И просто по состоянию здоровья она не может мне помогать. Ну, а помогать я имею в виду чем? Она очень хорошо готовит. И если бы она была в состоянии готовить, она бы нас, наверное, каждый день звала к себе на обед, на ужин, потому что ей очень нравится. Она иногда готовит еще еле-еле, потому что у нее очень болят руки, и она готовит что-то для своих детей. То есть напротив меня, я уже говорила, живет ее дочь, у которой 3 маленьких детей, 2 близнеца, мальчик и девочка-близняшки, и мальчик самый старший. В общем, у нее 3 детей. Естественно, она ей иногда помогает, там сделать тот же соус томатный для пасты или такое, что-то легкое приготовить, как бы заготовочку, чтобы ей было легко. Но я уверена, что если бы она была в состоянии делать больше, потому что здесь с ними я уже живу, с ними в их доме, то есть мы на 2-м, свекровь на 1-м, сестра напротив нас на 2-м этаже, и старший брат занимает 3-й этаж. Это большая вилла, и у каждого своя квартира. Когда мы только переехали сюда, она всегда пыталась приготовить и сказала нам, я же на работу ездила, и она всегда как-то жалела меня, говорила, идите к нам, спускайтесь к нам. Еще мой свекр был живой, и поэтому она очень хорошая женщина. Я ничего не могу сказать про нее негативного, даже самую малость, потому что я от нее действительно не почувствовала ни одного косого, кривого взгляда с первого дня нашего знакомства. Наше знакомство началось с того, что ее сестра женила своего сына. То есть сестра моей свекрови женила своего сына. И мой муж не хотел идти на эту свадьбу без меня. А мы с ним были знакомы на тот момент много лет, и он никогда меня не знакомил со своей семьей. Я как-то спросила, когда же ты посчитаешь нужным меня преподнести своей семье, но он сказал, что еще есть время, они это любят говорить, еще есть время. Ну и все, и так и продолжалось все. А тут я вижу, он что-то суетится, и ему чего-то прям какие-то вопросы он какой-то хочет решить со мной, и так как-то осторожно, ты бы пошла со мной на свадьбу? И я говорю, куда? А он говорит, ну вот, моя тетя, он очень любит эту тетю, я извиняюсь, он очень любит эту тетю свою, которая женила сына, и ему, наверное, было неудобно идти без меня, от меня же самой, потому что, как-то у них не принято, когда уже
Значит, он относился настолько серьезно ко мне, что ему как-то было не по себе, если он пойдет один, и я узнаю, хотя откуда я могла узнать, я не знала на тот момент ни его брата, ни его сестру, ни его маму, ни тетю, никого. Он такой вот, ну, итальянцы, они вообще все такие скрытные, и если будешь докапываться, доспрашиваться, получите целый мешок обмана, и я это не хотела, поэтому я молчала себе и все, и жила своей жизнью дальше, проходила все дальше. А когда настал день этой свадьбы, он говорит к моей тете, ну, я говорю, пойду, почему не пойду? Думаю, ну вот, как раз настал тот момент, и на самом деле настал тот момент, когда мы должны были познакомиться. Но я ему говорила, я не хочу идти, я ему говорила, я не хочу с твоей мамой знакомиться сразу на этой свадьбе. Я хотела бы хотя бы за день раньше с ней познакомиться. Потому что, ну, не знаю, как-то здесь все можно, здесь все доступно, разрешается, на все это, может, и внимания не обращают, но я не могу. Мне и так очень это все тяжеловато. Какое у нас солнце сильное, вы себе не представляете. Ну и, в общем, так, я ему говорю, возможно ли познакомиться за день раньше хотя бы с твоей мамой, чтобы мы хотя бы в лицо друг друга уже знали. Ну, он говорит, да, конечно, почему нельзя. Ну и, в общем, он тоже сказал своей маме, что он заедет со мной и попьем кофе у них дома. Ну, хорошо. Она сказала, какие проблемы, заезжайте. Она тоже не ожидала. Ну, они, наверное, чувствовали, знали, что кто-то у него есть. И очень хотели, наверное, тоже увидеть. Но он настолько скрытный, что это было невозможно. Вот. И, в общем, заходим. И я, конечно, очень переживала, очень нервничала. Но думаю, ладно, вот она я, какая есть. Будьте любезны, воспринимайте как хотите. Ну и все, мы заходим в дверь, она меня когда увидела, говорит, ой, какая ты приятная, я не ожидала, что ты такая приятная на внешность. Я на него посмотрела, я говорю, а что она ожидала увидеть? Ну и в общем все, смеялись, улыбались, познакомились. Так, ладно, мы приехали, дальше я вам расскажу попозже. Ну, я хочу продолжить свой небольшой рассказ про то, как приняла меня моя итальянская свекровь. Я в прошлом видео остановилась на том, как я пришла к ней знакомиться и как за один день до этой свадьбы, за 1 или 2 дня, я уже не помню, до этой свадьбы, куда мы должны были пойти на свадьбу двоюродного брата моего мужа. Ну, в общем, зашла я, купила я ей такой цветок, орхидею. Здесь принято обычно покупать, когда идешь первый раз в гости, какой-нибудь комнатный цветок. Или я купила тоже орхидейку такую красивую и принесла ей. Ну, она, конечно, поблагодарила меня. Ну, вы помните, она, да, как меня встретила? Ой, я не ожидала, что ты такая приятная. В общем, я посмеялась, зашли, она сделала кофе. Ну и мы посидели. Только я присела, и она, значит, говорит, а ты видела квартиру его? Ты видела квартиру наверху? Она надо мной, прямо у нее аж глаза загорелись, и она хотела быстрее мне показать эту квартиру, и чтобы я увидела ее. Я говорю, нет, я ничего не видела, я ничего не знаю, я вообще первый раз, я вообще не при делах. Ну, она на него смотрит, говорит, ну, что ты, отведи ее, показать ей квартиру. Ну, она настолько была рада, наверное, счастлива, что наконец-то ее сын будет не один, и что у него кто-то есть. Я не знаю, почему нельзя было об этом сказать раньше, как-то, не знаю. Ну, ему пришлось меня вести, показывать квартиру.
Мама ж настояла, ну отведи, ну покажи, ну покажи, ну покажи. Ну я говорю, потом. И он опять ей ту же фразу говорит. Еще есть время, покажу потом. Я говорю, вот, сеньора, вот эти фразы мы слышим уже много лет. Еще есть время. Ну, она вот так головой помотала. С сожалением, что почему... Я понимала эти все движения, так что почему раньше... Зачем надо было тянуть, и с сожалением, что раньше он этого не делал. В общем, вся заслуга в его тете сейчас в нашем браке, в нашем соединении, что мы на тот момент, можно сказать, это подтолкнуло к знакомству со всеми родственниками и пойти на эту свадьбу вместе, чтобы нас увидели. Оценили или нет, я не знаю, не знаю, но чтобы увидели. Ну и мы поднялись на второй этаж. Считается, она живет под нами, квартира у них, у родителей внизу, а его квартира, значит, наверху. Мы поднялись, конечно, здесь было все отремонтировано, но на тот момент много лет она была закрыта, и ничего, естественно, здесь не было, ни мебели, ничего. Пустая была квартира, все проведено, все побелено, покрашено, ну, надо было освежать. Ну вот, вы же теперь переедете, Она говорит, видишь, он сколько лет он держит эту квартиру. Квартира огромная, честно говоря, очень большая квартира, и она была на тот момент 15 лет была закрыта практически. И вот так я посмотрела, ну, говорила, какая красивая, какая большая. Что я могла сказать? Ну, в общем, этот день прошел. Теперь это свадьба. Настал день свадьбы. Значит, и мы пошли на свадьбу, где должны были меня увидеть еще ее сестры. Я потом вставлю фотографии с той свадьбы, где мы были, которая поспособствовала нашему развитию тоже, брачному, так сказать. И покажу ее сестер, моей свекрови сестры, они такие дружные. Вот они, сестрички моей свекрови. Вот она, моя свекровь. Нас тоже сфотографировали. А это мы вместе с мужем. Они такие дружные сестры. Я вот в Италии не встречала таких сестер дружных. Вообще семьи здесь не очень дружные все. Это мое мнение, это то, что я наблюдала и то, что я вижу. Конечно, Италия разная, Италия большая, Италия имеет всякое, можно увидеть. Поэтому, не как у нас. И для меня это, конечно же, немножко было, опять же, надо было привыкнуть к этому. Что не все такие дружные, но у нее, у моей свекрови, сестры, они очень дружные, они друг за другом, их 5 сестер, и они друг за другом прям как, в общем, дружные. Ну вот день этой свадьбы. Конечно, я волновалась, надо было нарядиться, не нарядиться, но выглядеть более-менее как-то прилично. Я здесь не привыкла ходить на такие встречи на тот момент, да и потом тоже. Потом была следующая наша, и практически все. Вот, и надо было приодеться, надо было выглядеть как-то немножко. И, волновалась, чего буду скрывать, я волновалась, я переживала, как я буду, как на меня будут смотреть, что будут говорить. Мы же все-таки иностранки, не итальянки, и это, конечно, здесь многих тоже выворачивает, что вот почему на нас обращают внимание, а своих не выбирают. Такое все. Вот я вспоминаю все последовательно, потому что уже прошло все-таки 5 лет. И вспоминаю все на вид. И потом тоже я сестер же узнала поближе ее. Со свекровью, естественно, все здесь обращаются на «вы».
все, буквально все. И я тоже на «вы» с ней разговариваю. Называю ее сеньорой и разговариваю с ней на «вы». Как бы мне это трудно не было, не хочется. У нас же, когда «вы», значит держать на расстоянии. А здесь нет. Здесь надо говорить «вы», и все. Ничего с этим не поделаешь. Мы пришли, все очень любезно, вежливо держались, знакомились, подходили. Наконец-то, наконец-то. Ой, Массимо, почему так долго? Ну вот, посмотри, есть же у тебя твоя половинка, почему так долго? Ну, а я в шутку им всем говорила, я говорю, я, наверное, проходила какой-то испытательный срок, поэтому сейчас пришло время, наконец-то, меня презентовать, ну, как-то так. Вот, и, в общем, посидели мы на этой свадьбе и повеселились, покушали много. На праздниках у итальянцев кушают ой-ой-ой. Просто об этом надо будет отдельно рассказать. Просто блюдо за блюдом, и потом выкатываешься практически с этого ресторана, что ты переедаешься, и потом второй день на еду смотреть не можешь. Ну и вот так вот мы поговорили все, познакомились все, и по сей день. Вот, потом мы решили переехать сюда. Когда он мне сказал переехать сюда, я его спросила, в качестве кого я должна переезжать к тебе в твою квартиру, потому что мы знакомы уже с тобой довольно давно, и ты никогда об этом разговаривать не хочешь. И я не хочу так переезжать и быть сожительницей. Просто мне не нравится эта фраза итальянская тоже, convivente. Я говорю, мне это не нравится, я живу себе одна, сама, с дочерью, и нормально. Ну, он говорит, ну, как ты думаешь, если я уже тебя везу к своим, там, уже познакомились, то, естественно, мы поженимся. Ну, поженимся, значит, хорошо, поженимся. Потому что я тоже пошутила, я говорю, ну что, время пришло, да? Он говорит, да, наверное, время пришло. Я говорю, ну потому что, знаю, я не хочу быть никаким конвивенте, то есть никакой сожительницей, мне это не надо. Если для тебя имеет какое-то значение или так, то лучше давай сейчас это обговорим. Я переезжаю, я пойду с тобой на свадьбу, но переезжать туда в качестве сожителя я не хочу. Ну и вот так вот он сказал, нет, мы поженимся, нет никаких проблем. Почему ты сомневаешься? Я говорю, да я не сомневаюсь, я просто говорю тебе, что когда у меня был выбор, в смысле, я молчала, не настаивала ни на чем. Но раз ты делаешь какой-то шаг вот такой, то я тебе говорю просто, что я сожителем жить не хочу. Если тебя устраиваю я и как супруга, и как вместе жить, то только в качестве жены. Он говорит, хорошо, будет как ты скажешь. Ой, я говорю, надо было раньше сказать. Будет, как ты скажешь. Ну, хорошо. Ну, и вот так вот потом мы переехали вначале сюда. Он нас перевез в свою квартиру. Нет, заранее мы начали пока ездить быстренько что-то покупать, мебель, вот это все. Надо же было ее пробелить, прочистить. Вот он быстренько, там у них свои были люди. Пробелили, прочистили, потом мы стали мебель покупать и потихоньку переехали. И когда уже было на чем спать, и кое-что перевезла я свое туда-сюда, что можно было. Ну, в основном дочкину комнату, мебель из дочериной комнаты, потому что она была новая, хорошая. И то, что другое докупили, то, что не хватало, докупили. Ну и все, и обустроили квартиру и стали жить, поживать. А потом, спустя несколько месяцев, мы подали заявление в ЗАГС и зарегистрировали свой брак. Ну вот и все, и теперь живем здесь. И поживаем дальше. Но свекровь моя очень хорошая женщина. Жаль, что она просто по состоянию здоровья сама мучается в плане того, что она не может
полноценно двигаться. Ну, она ходит, но очень так держится, иногда с палочкой, иногда она просто очень много работала в этой пиццерии, ресторане, где они раньше работали. У них был большой ресторан, они делали пиццы, они делали поцы, то есть эти морепродукты, осьминожков, это бульоны из него, это очень было распространенное и просилось спросом блюдо, бульон этого осьминожки просто улетал на ура, и к ним были огромные очереди. Это сегодня здесь на каждом уголочке пиццерия, и уже таких блюд практически вот осьминога варили, и вот это брода, бульон осьминога распивали, прям приезжали с разных городов к ним, чтобы вот выпить бульон этого осьминожки. Мне он не нравится. Мне он не нравится, я никогда его не попробую, ни на вид не нравится, ни на вкус не нравится. Я и осьминожку не кушаю. Вот, ну, это не мое, потому что блюдо не наше, и поэтому к этому всему надо привыкать. Как из него, как-то да, можно еще несколько кусочков. Ну, а так нет. Ну, не нравится и все. И она, конечно, очень много наработала, и, можно сказать, руки себе там испортила, потому что вот эти мидии большие, которые их надо скоблить очень сильно, и они это все делали огромными килограммами, потому что это все, это у них именно на тот момент, это было лет 20 назад, все шло и в больших огромных количествах. Поэтому она сейчас немного болеет. Осталась еще одна бедненькая после своего мужа. Вот свекр мой уже вчера было 4 месяца, как его нет. И, ну, одна она, конечно, не остается. Мы все здесь вокруг нее, мы в одном доме практически живем. Ну, одна, в смысле, без своей половинки. Ей очень тяжело без него. И мы стараемся как-то быть рядом. Мой муж все время, сейчас он не работает же, и он все время там утром бежит туда, в день 50 раз туда, вниз, вверх, я на работе, прихожу с работы, по дороге иногда заглядываю к ней тоже. Так что одна она не бывает, мне часто спускаются внуки ее, дети, сестры, и так мы и живем. Ой, комары, очень трудно смотреть на свет, у нас очень жарко. Очень солнце светит, прям больно глазам. Потом мы сыграли свадьбу. Такую, ну, свадьбу. Мы расписались, и все. И на очень узкий семейный круг посидели в ресторане. И продолжаем дальше жить. Продолжаю работать. И на этом все. Но моя свекровь очень хорошая женщина. Они все очень сожалели, что он раньше не сделал этот шаг, чтобы привести меня домой, познакомить и, естественно, чтобы пожениться. Ну, когда надо, тогда все и произошло. Время пришло, и все произошло. Ну вот, мои дорогие, надеюсь, этот рассказ вам будет тоже интересен. Спасибо всем за внимание. И пока-пока.